Анон, и вот тут еще есть такой фешенебельный магазин с громким названием. Надо пойти там поснимать. Тем более, что это может быть забавно. Проклятые капиталисты каждый раз напрягаются, когда я захожу туда в своей драной майке и босиком, а они думают, что они все сбегаются на меня посмотреть, и внутренне напрягаются. Сейчас все увидите. Вот пища богов. Вот, как я и говорил, божественной пасты нету, которая вся нуклея, которая известна в Камбодже. Всякое китайское говно с солью, пожалуйста, есть. Всякая непонятная какая-то херня, всякие глутаматы, короче. О, классная макарошка. Хочу купить вот это. Хочу купить божественного тайского молока, потому что хмерки на рынке опять нету, и она, судя по всему, вообще никогда не появится. И про тофу я опять не узнал, потому что тофу опять продавщицы не было, короче. А в божественном Таиланде, помимо вот этого, еще есть три вида. Типа с кальцием, там розовенький такой, еще какой-то, и без сахара. Да, я возьму, где похолоднее, тут похолоднее. Вкус Таиланда. Сейчас покажу чайники. Вонючие порошки. Говно-чай из пятерочки. Говно-кофе из пятерочки. И божественный кофе за $17. Я так понимаю, что это типа живодерский кофе, где использована несчастная тварина. Вот это вот. Вот это вот тоже, да, судя по цене. Да. 13, короче. Чайник. Кстати. Пацаны, если кто курит, короче. Ну, блин. Вот в прошлый раз я, короче, так, где он? Ну, вот, например, 16. Блять. А совесть есть вообще? Короче, какой-то пиздец. $35 за литровый чайник. Что-то как-то